Очень а дух. Это не смотреть, я уграла на том парне. Здрасте. Здрасте. Я из Киева, Украина. Понял вас. О чем общаетесь? Какие вопросы у вас к украинцам? К нормальным украинцам нет вопросов. М -м а к ненормальным? Я ненормальный украинец. Я как понял, ты э -э бандеровец? Бандеровец? Угу. Да. А кто такие бандеровцы? Ты можешь сказать... Я спросил, ты бандеровец или нет? Я не, ты объяснишь, кто это, да может да, может действительно я бандеровец, я, не знаю. На Майдане скакал? На, а если не скакал, а просто, например, так прискакивал? Ну, так с ноги на ногу так переминался, как... как... все, значит, идешь на... Вот, все. Ага, понял. Привет. Как дела? Плохо воюем с Россией. А, не думаете победить? Нет, никогда. Победить Россию? Конечно. То да думаем этим. этим и живем. Чем получится, думаете? Нет? Конечно, получится. Объяснить а, как тебе получится? как? Объяснить? Конечно. Объясняю. Что смотри. Я к вам на вы. Что что? Я к вам на вы. А, без проблем, могу тоже на вы. Э, объяснить вам, почему Россия претерпит поражение так или иначе, рано или поздно? И я вас об этом попросил? Я вам вопрос нет, задаю. Нет. Вам рассказать или нет? Если нет, то мне же легче. Вы почему агрессируете -то? Я агрессируете попросил, агрессируете, вы, агрессируете вы, Это называется пассивная агрессия, как раз. Я, я с вами как не, раз не, легко, не. легко и весело. Я Серьез, всерьез всерьез вас воспринимать конкретно вас пока что не получается. Как удобно вам общаться, когда вы обращаете все свой негатив в отношении других людей. Это абсолютно неверно. Не людей это вы россиян. делаете. Это вы так вообще зря делаете. <звы> Я так делаю, направляю это на россиян, а не постоянно. на людей. Вот, постоянно. А россияне не люди для вас, да? <звы> Те, кто ведут войну, поддерживают войну, не мешают этой войне, никоим образом не компенсируют свой внос в эту, взнос в эту войну. То есть, поскольку россияне налоги, налоги платят. И платили. И вообще-то война идет с 2014 года. Вот, а те, кто вот жили, поживали, им все было нормально, но когда Макдональдс закрыли, они решили тут вдруг что-то не поддерживать. Вот им нужно компенсировать, для этого уже нужна активная позиция. Вот. А вот те, кто поддерживают я Станислав, э, Станислав те, кто поддерживают войну, те, кто Станислав, ее меня зовут Александр. Не, не осуждают, я к ним как к людям не отношусь. Да. вы готовы слушать? нет. То есть вы готовы и здесь свою позицию слушать, не готовы? Э -э, мой ответ нет, но относится конкретно к вам. Я пока что не уверен, что я хочу вас слушать, поскольку вы не особо... Вы цепляетесь за слова, начинаете меня тут э -э, учить, лечить, прилечать. Вот. Я с вами я Bass, общаюсь абсолютно пока... нормально. Я пока не цеплялся ни за одно ваше слово. А нет. Вы не согласны с этим? Не согласен, да. За какое слово я зацепился? Я вам только что задал вопрос, рассказать вам или нет, а вы мне говорите, а я разве вас просил себе рассказывать что-то? А я же задаю, задавая этот вопрос и пытаюсь понять, хотите вы это послушать или нет. Я к вам нормально обращаюсь, а вы говорите, это? что я негатив проявляю. Станислав, как же с вами... Я хочу послушать. Я хочу реально вас послушать. Вот кроме шуток хочу послушать. Рассказывать? Как Россия к вам гречи проявляет? Нет, почему Россия проиграет в любом случае? А, а Срывалась связь. Давайте, вы сказали, я предполагаю. Ну, только что прерывание было связано. Это вы хотели это слышать? Мне как бы все равно, что вы скажете, но мне интересно будет ваше мнение услышать. Так а зачем, если вам все равно? Это же трата времени. Нет, Станислав, нет, это не трата времени, а это на самом деле деление опытом. То есть у вас есть мнение, почему Россия проникает. Мне тоже хотелось бы узнать. Почему, так вы, кстати, она проигрывает? Так вы же говорите, вам это неинтересно. Вы меня неправильно услышали, там, видимо, связь была плохая. Возможно, да, связь не особо. Поэтому я абсолютно готов вас слушать, абсолютно готов вас выслушать, но при одном условии. При каком? При условии, что вы мою критику воспримите адекватно, и конструктивно. И мы с вами ее обсудим. Э, воспринять адекватно и конструктивно – это как? Это какие действия должны быть с моей стороны? вы достаточно взрослый мужчина, и мне вам адекватную конструктивную критику, что это такое, объяснять, наверное, не нужно. Не, я не понимаю, Иначе, как, чего? Как, как я должен это проявить свою адекватность и конструктивность. Как вы поймете, что я отнесся адекватно и конструктивно? я да я согласен. О, да, давайте так. Я не, не согласен. Не, не, не... Я, я не согласен. Давайте, может, в другой раз мы с вами встретимся. Может, вы будете в почему, другом настроении почему, и поговорим. Потому что очень сложно. Там, забучие пески. Вот я ощущаю, что как происходит? меня затягивают Санислав. забучие пески о, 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 в никуда. У вас почему нет? Станислав, я хочу вас послушать. Объясните мне, пожалуйста, почему Вы проигрывают? Прям даже хотите? Давайте тогда я вам расскажу, нет, но вашей критики не будет, как вам такая идея. Почему? Вот я вам расскажу и, и пойду дальше, согласны? Нет. Тогда не давайте сказал. я просто вы пойду дальше. Тогда я пойду Нет, дальше. Подождите, подождите, Станислав, не убегайте. Вы что как девочка-то поступаете? Я насрала и убежала. Как некрасиво же. Я я я предупредил вместе. еще. Не расскажите, мне расскажите, мне расскажите. А мы с вами это обсудим, что правда, что неправда. Можно так? Давайте в другой раз, я же говорю, Давайте в другой раз. Да почему? Ну, То вот так вот вот, вот, делать вот, делать. вот, вот так вот, вот так вот, вот так у меня сегодня такое что настроение. Что в я не боюсь, я хочу это обсудить уверен, с более что, воспри, восприимчивым вы уверен, э, что, интеллектом, скажем так. Что вы правы. Если вы уверены, что порва. Я уверен, а что даже вы? ничего не вы рассказывая. Более сильного противника и начинаю я вот ровно вот то, было. что вам хочу рассказать, я, я расскажу противника. там следующему или через одного, кто будет склонен помогал, это услышать. Да? Нет, наоборот, наоборот. Там, в том да? и дело, нет, что да, наоборот. Давай. Вот вы подняли эту тему, ты я нет, не хотел этого вы поднимать. Вы или вы сонный, или вы пьяный немножко. Вы немножко, как бы я же я говорю, канву нашей разговора вы его не держите. Не особо интересно. Именно в этом плане. Стас, так ты виляешь, не я. Чем я виляю? Ты мне. Так ты начал тему, так ты закончи до конца. Ну, вот ты сейчас обещал, ты, кстати, я немножко Присадывай. проснулся. А почему ты на ты перешел? А почему ты мне сказал, что не, ты не против, что я с тобой интервью говорил? Когда ты это помнишь было? это? Так ты буксуешь, спишь. Рассказывай, давай. Я сплю, да. Ну, поэтому рассказывай, просыпайся, давай. Ты против, что там ты? Давай я на вы с тобой буду. Там мне вообще без разницы. Можешь через раз. Можешь на ты, можешь на вы. Мне не без груби разницы. Мне. А? Не мне. Я с тобой вижу Я ворота, вот я уже ворота. понимаешь, я вот так вот уже на грани, чтобы начать грубить. Вот я не хочу тебе грубить, и я лучше дальше хочу пойду. Грубить. Не хочу я грубить. Хочу я грубить. хочу обсудить интересный Выиграет. вопрос. Поэтому давай рассказывай, почему Россия проиграет. Мне это Ну, мы, вот понимаешь, мне уже просто даже нравится не рассказывать. Мне уже просто нравится не, не что делать то, то, что ты хочешь. Вот просто уже просто. Я же говорю: ты в рулетке часто, мы как с тобой еще встретимся. В рейке, поговорим в, рейке, поговорим в рейке, другой раз. Это реально. Что-что? Приезжай, встретимся. Куда приезжай? приезжай? Куда приезжай? На Урал. На не, я приезжай. в Россию, я приезжай, в Россию приезжай, не не поеду никогда приезжай, уже. Приезжай, Вопрос что даже не войны. Никогда приезжай. на не поеду я в Россию. Я на приеду. И во время войны приеду, и после войны приеду. О, а ты в России чувствуешь, приехать? Все, все, записал, Запи запишу твое лицо, добавлю тебя красавчик, в эксельку. Мальчик, Да, красавчик, давай. да, да. Та никуда ты никуда ты не приедешь. Что ты обманываешь? Да ладно. Ну, как ты приедешь, так, так, и, так и, и останешься. Так и останешься. Ну, где я останусь? Смотри, ты, э, с, тобой, ты с самого с начала начал цепляться за какие-то полутона. А сейчас ты грубишь, хамишь, сам переходишь на ты. Вот я, я не, не понимаю не этой люблю, сути. Я зовут, ты понимаешь? не держишь, не держишь линию, не придерживаешься своей линии. Я понимаю, что я тебе сейчас Это начну рассказывать, были, и мы оборвемся. Это ты вилял. я стою на своей линии. Я хочу, чтобы ты мне рассказал. Если ты виляешь, ты зачем вот клевишь-то? и почему ведешь себя как Окей, все, пост... ладно, давай. Ну вот смотри, все, как, все, как все. вот это называется? Веду себя как украинская преступка. Может, я себя как россиян. Может, я себя не как не российская простка веду. Пор... Да, ради бога, как хоть как. Ну так вот хоть... как с тобой разговаривать? Я это с тобой общаюсь будет. культурно, а ты ну, уже мне сколько раз сорвал? Я тебе хочу рассказать. Зато. Да. Почему? Но я Россия уже не хочу, потому что я вот после, сделать. после российской, ну, Мне есть поигрывает? что сказать. Я сейчас смотри. Я сейчас пойду дальше. Вот да заходи, смотри. О, о, смотри, смотри. Заходи. Канал Станислав Чумак. Канал Станислав Чумак. Ты сейчас вписываешь. И заходишь на стрим, поговори. и ты послушаешь эту, этот же тезис, только ты другому человеку расскажу. Тебе ты я не хочу ты ничего рассказывать. Сейчас тексты, все слова. Так ты и сейчас, ты сейчас лично проверишь. Ты заходишь на стрим и лично следишь, что я буду рассказывать следующему человеку. Да ты мне сейчас расскажи. Да я не хочу все. тебе Потому рассказывать ничего нравится. сейчас. Не хочу тебе Потому рассказывать. Так ты сейчас посмотришь, я буду следующему рассказывать. Более бодрому, бо, более, скажем так, собранному, линию, более то, де, держащему линию. Ты если пытаешься цепляться за так и протокол поведения, так ты же сам потом этого так придерживаешься. Протокол, вот протокол, мне протокол, без разницы, стоишь. матюкаешься ты, да, мне потом вырезать надо, куришь ты, да, мне потом надо закрыть. Но я ни к тебя, ни к чему не призываю. Делай как хочешь. Но ты меня к чему-то призываешь, а сам отходишь от своих же, э, скажем так, призывов. Чего понимаешь, в чем штука? Ну, ты мне Чего сказал, это? что я себя веду как украинская политика. Ну не хочу я с тобой после я этого говорю, это обсуждать. Ну так и все. Ну так и все. Я что ну, тебе говорю, о чем, о чем говорить? Но... Ну, не а хочу с тобой ты говорить. Прав, ты Естественно. Ты сейчас зайдешь верно. на, на ты стрим и говоришь. посмотришь, что я говорю следующему человеку. Зачем? Ты со мной это говори до края. Или а, нас э, э, а смотрят люди. Нас смотрят люди, да. Ты, ты, ты 1532 но. человека смотрит. Ну, как что ты виляешь хвостом-то. Да я же не виляюсь, тебе говорю, и люди увидят, и ты увидят, как, как, как я виляю? следующему, следующему расскажи, пациенту буду это рассказывать. Переграю? Окей, давай, почему? хорошо. Давай, окей, давай. Как ты сказал, мне понравилась фраза, доведи до края, ты сказал. Или до конца, или как ты сказал. Я сказал, что если ты взял слово. Ты держи его и делай, как я. Мужик. тебе слова не давал, что я тебе буду что-то рассказывать. Давай только договоримся. Твоя критика, и мне не, не интересна. Мне твоя критика не интересна. -то. Да я не очкую, мне с тобой нудно. Ты не умеешь нормально да общаться. Можешь, да, ты, ты не умеешь нормально общаться, Это я же тебе говорю. Зону, тебя знает. Давай, позови. Я тебе рассказываю, идем дальше. Критику обсуждать я с тобой да, не буду никакую да, критику. Да, Слушай, расскажи, почему Россия? Пот поригает? Потому что вот, давай представим, давай вот так вот, представим с тобой, что э, э, выиграл Гитлер Вторую мировую войну. Как ты считаешь, как бы этот мир существовал? Ой, ой. Как ну, бы этот а мир существовал? Гитлер? А мы вот аналогию как сейчас разберем. Будет? Существовала ли вероятность, в которой мог победить подойдет. Гитлер, и как бы выглядел мир, ну вот ты мне не даешь говорить, ты же меня перебиваешь, как бы выглядел мир, если победил Гитлер. Но он бы победил бы, и как долго стратегически продержалась его бы победа. Как ты считаешь, Советский Союз взял бы немецкие паспорта, весь бы мир бы переобулся под немцев, как ты считаешь? Но если колони... после колониальной политики страны, такие как Британия, опять же там Португалия, Франция, Испания, выходили из своих колоний. Они даже в мирное время не могут контролировать и держать в одной узде настолько разные государственное формирование, национальное формирование. Как бы Гитлер держал бы весь мир? Никак бы не держал бы. Это бы продержалось бы очень краткосрочно. Если даже продержалось бы дольше, все равно такой мир бы был бы обречен, я имею в виду Гитлеровский мир, был бы обречен на крах, на поражение. То же самое происходит сейчас в мире. Убираем международное право, убираем любые права. Весь мир увидел, что Россия не договороспособная, она нарушает договора, которые сама подписывает. Ей нельзя верить. С таким субъектом невозможно, невозможно взаимодействовать, взаимодействовать, тем более на дистанции длительной. Второе, Россия показала, вот когда в Крыму Россия была, она говорила, это не мы, и весь мир думал, что там под одеялом огромная вторая армия. Но когда вторая армия зашла в 24 февраля в Украину, весь мир увидел, что Россия, кроме того, что обманщики, они еще и слабы. И миру невыгодно, что победила Россия. Потому что мир не хочет показать, что можно силой победить в 21 веке. И мир будет делать все, чтобы Россию задавить, наказать и загнать обратно в свою черную глубокую нору. Поэтому вопрос поражения России — это вопрос времени. Тактические преимущества еще Россия может брать. Меняться расстановка сил будет еще неоднократно. Но стратегически Россия не победит. Она не сможет захватить весь мир, а даже если и захватит, она не не сможет его удерживать пока что ни одна империя даже частично держа какие-то большие территории не смогла не смогла это довести до какого-то эффективного финала а весь мир просто невозможно. Поэтому Россия обречена на провал. Она как преступник понесет наказание, будет платить репарации. Ее репутация растоптана. Растоптана ее репутация не на каких-то засекреченных документах в архивах, а на миллионах видео. Миллионах и миллионах видео со всех ракурсов. Мои праправнуки -пра -пра смогут зайти в интернет и увидеть. Что россияне делали в Украине, что они делали в Буче, что они делали в Мариуполе, как Путин врет постоянно, как Путин говорит одно, а потом говорит другое. Все это можно будет не передавать из уст в уста от дедушки к внуку. А мои прапра -пра -пра и прапрапра, -пра -пра и про-про-правнуки -пра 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 смогут это увидеть все в интернете, если человечество будет еще существовать. Поэтому Россия обречена на ту, ту э, долю, как будет по-русски. Э, по на ту долю эту, на ту судьбу, которую она заслужила. Я услышал. Твои мечтания понятны всему миру. Давай даже твою критику. Вот я даже в процессе, даже вот уже готов твою критику услышать. Даже критиковать не буду тебя. Абсолютно. Тогда пойдем дальше. Класс, поговорили, ты услышал. Куда пойдем дальше? Подожди, подожди. У меня есть к тебе вопрос. Ты критиковать должен был. Зачем вопрос? Да ладно, давай, критику ты убираешь, тогда давай вопрос. Один вопрос и поехали дальше. Ты такой непостоянный-то вообще, а? 1488 людей тебя сейчас смотрят. Это так просто. Что-что? Я пообещала я не дала, ну. Что пообещала ты давай, не дала? Всего блин, пообещала не дала. Давай а задавай вопрос. Задавай вопрос. Ну, задавай задаю вопрос. Давай. Как ты считаешь? В каком году Америка станет всемирным государством? Смотри, я тебе это только что как раз и рассказывал, что в одной узде держать весь мир невозможно. Понимаешь, да. чем штука? Можно всех да, захватить, и, но придется делить на штаты, на федерации, на автономии. А в каждой автономии будет своя децентрализация. Америка захватывать мир не хочет. Она хочет, чтобы весь мир играл по правилам и с этим миром торговать и развиваться. Максимизировать. Понимаешь, твой ресурс и мой ресурс. Один плюс один будет два. А когда мы воюем, твой ресурс тратится... На то, чтобы забрать мой ресурс, а мой на то, чтобы забрать твой. И выходит один минус один ноль. Весь мир понял, что нужно конкурировать экономически, сотрудничать. Поэтому Америка захватывать весь мир не будет. А, а экономическое и политическое влияние, и даже культурное и социальное, Америка и так является лидером на сегодняшний день гегемоном так называемым. Таким, таким лидером. И вы ей даете в жопу, да? Давай на этом и закончим. Нет, мы не даем ей в жопу, я не знаю вообще, э, скажем так, к чему это, но ты себя показал, вот, вот весь такт, я тебя аплодирую. Начиналось с чего? Что ты мне цеплялся, что я перешел на ты, а теперь ты мне что говоришь? Что кто-то кому-то дает в жопу. Серьезная позиция. Следишь ты за своими нет, словами. Нет. Кто ты после этого? Кто ты после этого? Кто ты после этого? Деревянная голова с дыркой. Ну ты деревянная голова с дыркой. Вот. Поговорили прикольно. Покедово. Сэр, что О, здравствуйте. Я из Киева, Украина. Добрый вечер. Какие у вас вопросы к украинцам? Никаких. Это у вас такой интересный флаг российский на кепке? Ну, в таком, как бы это сказать, не формате... В таком виде вы военный да угу. в, в украине были уже нет из украины вернулись угу. mm. заработали денег угу. на убийствах жалко не на ваш ничего ты потрапляешь потрапляется и персонаж вечно у